Волгоградские школьники познакомились с реконструированным бронекатером БК-73. Экскурсию для кадетов полицейских классов провели 11 июня прибывшие в Волгоград на бронекатере участники межрегионального патриотического проекта «Ветер Победы-2019». Члены экспедиции, стартовавшие в Керчи, рассказали волгоградским школьникам о неоценимом вкладе Волжской военной флотилии в победу в Великой Отечественной войне, героизме и мужестве солдат правопорядка. 2 июня мы вышли с города Керчь под общим девизом «Ветер Победы-2019» и идем в Самарскую область, в город Тольятти. По пути следования мы останавливаемся практически во всех крупных населенных пунктах, где катер открыт для посещения всеми жителями, гостями, приходят дети. Мы им рассказываем не только историю катера, мы рассказываем о подвигах сотрудников милиции в годы Великой Отечественной войны. Кадеты познакомились с оснащением и вооружением точной копии бронекатера времен Великой Отечественной войны. Ребята узнали, что в годы войны речной танк участвовал на всех фронтах. На расстоянии нескольких километров орудия катера наносили огонь по переправам и пехоте противника, прикрывая высадку советского десанта. На борту гости смогли увидеть экспонаты, которые были подняты с затонувших бронекатеров, и сделать фотографию на память. Очень важно, когда молодежь, когда ребята молодые, да и мы, старшее поколение, имеем возможность видеть артефакты Великой Отечественной войны. Восстановленный катер, работа над его восстановлением длилась 5 лет, и он сделан из реальных элементов боевых катеров, которые сражались за Родину, команды которых гибли, побеждали. Это очень впечатляет, потому что когда ты находишься в самом катере, ты понимаешь, и очень остро понимаешь, насколько сильная энергетика войны и противостояния, что пережили наши деды, прадеды, когда защищали Родину. Завершится поход в День памяти и скорби 22 июня 2019 года в городе Тольятти.